хоча я порушки постричала в порушках ванушка. Зачем? Шила платье белое, да за вивку делала, от любви кружилась голова. Но подружка Зиночка перешла тропиночку. Ах, мама, мама, как же ты была права. Ах, мамочка, на усаночка каталась я вместе. А затем на кросике улыбнулась костенька. Ах, мамочка, берёзка, мамочка. Зачем? Мы в магазине, я покупала синие и платок зеленый, как трава. Ставила я шанечки и топила банюшку. Ах, мама, мама, как же ты была права. Ах, мамушка, на саночка каталась я не с тем. А зачем под яблонькой целовалась Яшенька, как мамочка? Говорила мама мне про любовь обманную, да она про сантрацию слова. Затыкала уши, а я ее не слушала. Ах, мама, мама, как же ты была права. Ах, мамочка, на саночках каталась я вместе с Коленькой и с Яшечкой, с Лисечкой и Сашечкой. Мамочка, зачем? Thank you.
на Пономарева. Настроения никакого, дел особых нет. Приехал Вова и Петя, Новый год вместе встретили. Они уехали, а я вернулся к мыслям этим. Что со мной такое, кто мне ответит? Летом думаю о зиме, зимой о лете. Откуда депрессия могла это взяться? Я же теперь свободный, братцы. Холостой теперь, сбылась мечта идиота. Сижу, потягиваю вискарь, подкатываю икота. Задерживаю дыхание, глотаю три раза. И как дальше? И проходит зараза, вспоминаешь, ценишь теперь больше цента. Теперь я на расстоянии, да вешу целый центнер. Теперь я драгоценный на расстоянии. Зачем теперь-то, после расставания? Простыл немного, чихаю, ухожу. О ком думаю? Понятно, ежу, о тебе и о том, что было. Наверное, между нами тоже что-то простыло.
Простыл немного, чихаю, хожу. О ком думаю, понятно, лежу, а тебе и о том, что было. Наверное, между нами тоже что-то простыло. Не надо мне икоты, оставь меня в покое. Иди к подругам, к родителям, хоть в чисто поле. И там покричи, как я кричал когда-то, когда на меня косо смотрели мои ребята. Мол, подкаблучник не сумел построить бабу, а ты тогда смеялась под тихую сапу надо мной. Ну что, смешно тебе теперь? Сказал, не люблю, и вышел в дверь. Ну как, теперь ты ощущаешь, что преимущество в бою за непонятно что? Ничего, разберешься. Ты же сильная, зачем тебе я такой нестерильный, нескладный такой, бесполезно тяжелый, балласт на борту, кусок снега желтого, ни мужик, ни баба, ни станок, ни игрушка, ни диковина какая, неведомо зверушка, ладно. Весь прям изнылся, тут уже ушел, освободился, сбросил камень с шеи, слава богу. Значит, так и надо, довольно с нас обоих этого детского сада. Пора взрослеть, ну и там всякое остальное. Забыли совсем оба, что нас-то теперь трое. Порвали к чертям взаимное уважение. И вот тебе на такие движения. Оставим, напился, читаю на бутылке слова о вреде алкоголя. Опилки в моей голове, между ними ты. Новые года, дни рождения, подарки, цветы. Прости, отпусти меня, пожалуйста, и я отпущу всего-то. Такая малость-то, давай, пойти хоть раз на уступки. Ну все, давай, не плачь, клади трубку. О том, что было, наверное, между нами тоже что-то простыло. Простыл немного, чихаю, хожу. О ком думаю, понятно, и жу о тебе. И о том, что было, наверное, между нами тоже что-то простыло. Вживую, я бы сказал, Алексей Шовгун на бас-гитаре. Вот. Слезы сами собой наворачиваются. Но я считаю, что прошлое, особенно наше детство, все мы, знаете, есть такая пословица, все мы уроды из детства. Слышали, да, такие? Вот. Я абсолютно искренне уверен, что наша ДНК расшифрована давным-давно. Когда нам еще было там 5, 6, 7 лет. Таких дневничочках, рисуночках, машинках, по мечтах полета в космос. Вот. И следующая песенка, она как раз вот об вот этой вот, об этом ящике Пандоры. Называется «Кассета». Поехали, следующая. А уж повеселее, так что, может быть, покачаться чуть-чуть. Наташа, привет! Thank you.
Я копаюсь в старом-старом ящике, в нем воспоминания слишком настоящие. В нем так много всякой старой-старой всячины. Все, что так недавно предо мной маячило. Дневники из школы, дневники из жизни. Сигареты первые, пахнут дешевизной. Книжки институтские, фотки с выпускного. Важные игрушки и записки снова. Плеер для кассет, с ним немало кожано. Я его тогда купил с очень гордой рожей. И на самом дне, под какой-то дрянью, нахожу кассету с надписью «Послание». Ставлю в плеер тихо, батареек нету. Нахожу просроченные в баночке с монетами. Нажимаю кнопку, через треск наушников слышу голос свой, фоном чуть заглушенный. Как ты поживаешь, мне так интересно. Ты уже богатый, ты уже известный. Едешь на метро или в Мерседесе, ты у мамы или же ты на новом месте. Сколько обнаружил в небе черных дыр, смог ли изменить этот скучный мир? Вся надежда на тебя, ну а как иначе? Только ты не подведи, все, давай, удачи. Улыбаюсь сам себе, помню, как записывал на скрипучий диктофон много разных мыслей. Но осталось только это, очень символично. Мне себе тому ответить нечего приличного. Все ведь оказалось в жизни много проще. И чем старше ты становишься, тем все уже площадь от амбиции к амбиции по ступенькам вниз. И ушел на ноль пацанячий риск. Мир и без меня потихоньку строятся мысли, чаще вертятся у родной околицы. Раньше спорил до упаду, прав ли был Висконти, а теперь о мебели на кухне и ремонте. Все, чего хотел тогда, я теперь имею. Но как будто что-то там не нашел за дверью. Может, я не прав, что жалею прошлое, но не слушать эту запись просто невозможно. Как ты поживаешь, мне так интересно. Ты уже богатый, ты уже известный. Ездишь на метро или в Мерседесе. Ты у мамы или же ты на новом месте. Сколько обнаружил в небе черных дыр, смог ли изменить этот скучный мир? Вся надежда на тебя, ну а как иначе? Только ты не подведи, все, давай, удачи. Да, ты прав, дружище, надо дернуть стоп. Надо все исправить, а потом потом внять всем обстоятельствам и себе бы внять. Перестать пытаться двигать годы вспять. Можно предпринять новые попытки, взять на тлению вверх в поисках подпитки. Оказаться в нужном месте и во времени, закупорить дыры в очумевшем темени. Победить все страхи и начать все заново. Раскопать все новое в грудах очень старого и понять причины собственных ошибок. Пусть так мало знаний и так много шифров, что ж, старик, давай, скинем кромысло с ведрами налитыми кисло-сладким смыслом. Время есть еще, хватит мне и сил. Я тебе отвечу на то, что ты просил. Поживаю классно, мне все интересно. Я уже богатый и чуть-чуть известный. Езжу на метро и на Мерседесе. Мама у себя, я на новом месте. К небу обращаюсь не для черных дыр. И не так уж скучен этот странный мир. Вся надежда на меня, ну а как иначе? Я не подведу. Все, давай, удачи. Ребятки, у кого есть все вот это вот дерьмо в коробке дома? Кто хранит? Поднимите руки. Очень важная штука, но очень опасная. Открываете ящик Пандоры и все про себя узнаете. Прям сопоставляете пункт А, пункт Б, да? Сильно в истерику не бросайтесь, но честно помогает, если аккуратно, нежно к себе, с любовью, да? Еще раз. Как ты поживаешь, мне так интересно. Ты уже богатый, ты уже известный. Ездишь на метро или в Мерседесе. Ты у мамы или же ты на новом месте. Сколько обнаружил в небе черных дыр, смог ли изменить этот скучный мир? Вся надежда на тебя, ну а как иначе? Только ты не подведи. Все, давай, удачи. Better not, oh baby.
Shells in the wind. Hey. Ooh, there'll be superstitions. Wash your face in hell. Read me of a preference. Do all that you can. Творческий путь, вот проект непосредственно, сначала он был один в один на Первом канале, а потом стал точь-в-точь, вот Наташка здесь у нас, привет, ребята, здрасте. Он с этого начался, этим продолжился в итоге, и до сих пор этот человек меня кормит, находясь давным-давно в могиле, это Элвис Пресли. Когда-то он был моим, была моя курсовая работа, но я не пел тогда, не знал, что я пою, могу как-то его изобразить, могу только изобразить, спеть не могу. А потом выяснилось, что пою, потому что по бразильской системе сказали: Даня, будешь третейским судьей, в первом сезоне точь-в-точь, будешь выходить петь Элвиса. Я говорю, ну, окей. А, столько я не репетировал никогда. Сейчас проверю, помню ли. Следующий трек у нас Элвис Пресли, давай. Yeah, we've been going to play on the field for my blues and shoes. Well, will you mind me, Dan? Stand in my face, slam my name all over the place. We're doing the thing to what you want to do. But honey, all I do is hear the dancing. Except for my blues and shoes. We've been going to play on the field for my blues and shoes. Let's rock and roll and come on. Thank you.
my liquor for another fruit jar. We're doing the thing, do what you want me to do. But honey, the other day she was been out here. We sell them all in sweet shoes. We leave you new in the bed, but we leave you up in all the loose shoes. Let's rock and roll, let's go. Yeah! Put your hands up in the air. I bet the ramp away all this bullshit. Well, the show, freedom is ready now. Go, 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 but that's you. Set my blue suede shoes. You can do anything. I'm gonna be up on my blue suede shoes. Yeah, blue suede shoes. Blue suede shoes, baby. Blue suede shoes. Well, you can do anything. I'm gonna be up on my blue suede shoes. Где Лена? Хожу, курю! А? Хожу, курю! Нет, не могу. Не имею права. Где? Чего? Кокер, да-да, жене петь надо такую песню. Не могу просто в пространстве. А где Лена пошла? Да какой кофе? Пошла покурить. Ладно. Посвящается моей жене Джо Кокер. У нас стойка есть? У нас нет стойки, да? Чего у вас нет? Ну ладно. Хорошо, две песни в завершение нового выступления, конечно, Кокер. Давай, You Are So Beautiful. Следующее завершение. Поприветствуйте, Джо, он хочет этого там
change my heart. Baby, let me go. Don't change my heart. 'Cause you don't love me no more. Every time I call you on the phone, Suzanne tells me that you're not at home. I'm chained my heart, set free. I'm chained my heart, chained my heart. Be, let me be. I'm chained my heart, chained my heart. 'Cause you don't care about me. You got me chewing up like pillowcase. But you just let my love go to waste. I'm chained, my heart set me free. I'm under your spell, just like the men on the train, baby. But you know God well that I don't stand a chance. Please, I'm chained, my heart. I'm chained my heart. I'm chained my heart. To what we mean today. Why lead me through a lot of misery? 'Cause you don't care about your brains for me. I'm chained my heart. Set me free. Through a lot of misery, 'cause you don't care about your brains for me. I'll say in my heart, set me free. Alright. Why would you be like me? Like a man on a train, baby. Baby. Друзья мои, вообще вот этому, вот этой песне Койкера я обязан Роде Газманову. А Роди здесь или все-таки ушел? Родик, привет, спасибо тебе большое. Вообще, приглашаю почаще на свои концерты, я буду учить песни. Окей, все, вот. Катюнь, спасибо, которая позвала меня сюда выступать. Роди вчера выступал, порвал здесь всех, в том числе и монитор.
Вот, ребят, спасибо большое. Увидимся на площадке страны. Вот. Мы с Руди вас еще будем. Спасибо большое, что пришли. Очень-очень приятно.